Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, хвала Тебе, честь и поклонение, слава и благодарение во веки веков. Аминь. Богородица Дева, радуйся, обрадована Мария, Господь с Тобою. Благословена Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего. Яко родилась и Христа Спаса, Избавителя душам нашим. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Кроме Тебя, Господи, нет иного Бога, столь любящего создание свое. Хвала Тебе, Боже, честь и поклонение, слава и благодарение. Ибо приближается день пришествия Твоего, и с чем мы предстанем перед Тобою, Господи? Ты даешь человеку жизнь, такую короткую, чтобы он нашел Тебя и служил Тебе, чтобы не было время занято пустотой и ненужным. Господь сорвет все маски и обнажится сущность человеческая. Аллилуйя! Никакой прелюбодей, убийца, сквернослов не войдет в Царствие Божие. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Благодарю Тебя, милосердный, скорый помощник в бедах. Ты сам сказал, придите ко мне, все труждающиеся, обремененные, я успокою вас. Возьмите иго мое и научитесь от меня, ибо иго мое благо и бремя мое легко, и обрящите покой душам вашим. Мы верим этому, Господи. Слава Тебе, хвала Тебе, истинный Спаситель. Честь Тебе и поклонение, Господи, слава и благодарение во веки веков. Аминь. Боже, будь милостив ко мне грешному. Создав имя, Господи, помилуй меня. Без числа я согрешил, Господи, прости меня грешного и помилуй. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царь Небесный, Утешитель, Дух Истинный, и же везде сы, вся исполняя сокровища благих и жизни подателю, приди и вселися в нас, и очисти нас от всякой скверны. Дай покой душам нашим. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Ты дивно вели, Господи, Ты призываешь всех к покаянию, ибо верующий в Сына Божий имеет жизнь вечную, а неверующий не увидит жизни, но гнев Божий пребывает на нем. Если человек не родится в этой земле свыше, он не может увидеть Царство Небесное. Аллилуйя! И грешники все, прелюбодеи, сквернословы, изменники, будут брошены в озеро огненное, где плащ и скрежет зубов во веки веков. Аминь. Господи, Боже наш, слава Тебе. Боже всемогущий, хвала Тебе. Аллилуйя. Ибо Ты припоясал меня силой для войны и низложил под ноги мои восстающих на меня, восставших. Ты обратил ко мне тыл врагов моих, и я истребляю ненавидящих меня. Они его пьют, но нет спасающего, как Господу, но он не внемлет им. Я рассеиваю их, как прах перед лесом ветра, как уличную грязь попираю их. Ты избавил меня от мятежа народов. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Иноплеменники бледнеют и трепещут в укреплениях своих. Жив Господь и благословен защитник мой, Бог, мстящий за меня и покоряющий мне народы. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Бог, избавляющий меня от врагов моих, Ты вознес меня до восстающего против меня, я человека жестокого избавил меня. Аллилуйя! Зато буду славить Тебя, Господи, между иноплеменниками, и буду петь имени Твоему. Аллилуйя! Величественно спасающий царя, и творящий милость помазаннику Твоему Давиду и потомству его вовек. Аллилуйя! Господи, Боже наш, слава Тебе! Хвала Тебе, милосердный Создатель! Благодарим Тебя, Господи, за все Твои милости и щедроты.
Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Ты сказал, тело ваше есть храм. И кто разорит этот храм, того покарает Господь. Аллилуйя. Господи Боже наш, слава Тебе. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Хвала Тебе, милосердный Создатель! Слава Тебе во веки веков! Аминь! Ты есть единый вечный Судья, в Твои руки предаем мы жизнь свою, и как угодно Ты управь ее по воле Твоей святой. Господи, посети плененных, пытаемых детей Твоих, укрепи их, дабы никто не отрекся от Тебя. Боже наш, слава Тебе! Благодарим Тебя, наш Создатель. Ты велик и всехвален, и мы славим Твое святое имя. Аллилуйя! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благодарим Тебя за великие и неизреченные милости Твои, Господи, за Слово Твое, за Святую Библию, которую перевели на русский язык мужи веры. Слава Тебе! Благословен грядущий во имя Господня Царь Израилев. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Хвала Тебе, наш Господь, ибо нет иного Бога, кроме Тебя. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Велики щедроты Твои, Господи, милости, хвала Тебе! Царь мой и Бог мой, мы восхваляем Твое имя, Ты достоин всяческой славы. Ты послал на землю Сына Твоего Единородного, Господа Бога нашего Иисуса Христа, который умер за грехи наши по Писанию. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Аллилуйя! Боже всемогущий, пребуди с нами! Хвала Тебе, честь и поклонение, слава и благодарение. Аллилуйя. Дивный Господь, слава Тебе. Милосердный, благодарим Тебя, Господь и Бог наш. Господи Боже наш, слава Тебе! Да услышит Тебя Господь в день печали, да защитит Тебя имя Бога Иаковлева, да пошлет Тебе помощь из святилища, из Сиона, да поддержит Тебя, да воспомянет все жертвоприношения Твои и все сожжения Твое, да соделает тучным, да даст Тебе по сердцу Твоему и все намерения Твои, да исполнит. Мы возрадуемся о спасении Твоем, и во имя Бога нашего поднимем знамя. Да исполнит Господь все прошения Твои. Ныне познал я, что Господь спасает помазанника Своего, отвечает ему со святых небес Своих могуществом спасающей десницы Своей, иные колесницами, иные конями. А мы именем Господа Бога нашего хвалимся. Они поколебались и пали, а мы встали и стоим прямо. Господи, спаси царя и услышь нас, когда будем взывать к Тебе. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Ибо Слово Твое гласит, никакие блудники, убийцы, чародеи, табакокуры, они не попадут в Царствие Божие, но по неверию своему будут брошены в огонь вечный, в гиенну с дьяволом. Аллилуйя!
Спаси нас, Господи, и помилуй, спаси и сохрани. Боже, милостью будь мне грешному. Создай меня, Господи, помилуй. Бесчувства я согрешил, Господи. Прости меня, грешного, и помилуй. Нет иного Бога, кроме Тебя, любящего создания свое. Мы просим Тебя, Господи, пошли добрых благовестников и миссионеров, погибающему здесь народу, находящемуся в глубоком рве тьмы. Аллилуйя! Господи Боже наш, слава Тебе! Боже всемогущий, хвала Тебе! Ибо делающее добро идет к свету, чтобы явны были дела его, а делающее злое не идет к свету, дабы не обнаружились дела его. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Благодарим Тебя, Господи, за этот день. Слава Тебе. Милости Твои не отнимай от нас. Благослови, Господь, возвестить роду сему о Твоей любви, что Ты умер за всех и призываешь людей к покаянию. Ты говоришь, что смех ваш обратится в плач и в рыдание, блаженны плачущие, ибо время сие время скорби и печали. Приближается день возмездия, да памятуются безумцы, никакие блудники, сквернослово, убийцы, царствие Божие не наследуют. Их ждет огонь вечный, вовеки бесконечный, вместе с дьяволом в озере огненном. А праведники, принявшие покаяние и крещение, будут всегда с Господом в царстве Его любви. Аллилуйя! Господи, пошли добрых миссионеров к христианам, язычникам, иудеям, мусульманам и буддистам, и всем возвести о любви Твоей. Хвала Тебе, наш Господь! Коснись сердца правителей, вразуми их, дай им страх Твой святой. Аллилуйя! И сохрани их от покушения на них. Боже, слава Тебе! Хвала Тебе, милосердный Создатель! Пребуди с нами, уповаем на милость Твою. Слава Тебе, Боже наш! Хвала Тебе, Иисус! Спаси нас, Господи, и помилуй, спаси нас и сохрани. И кроме Тебя нет иного Бога, столь любящего создание свое. И приближается судный день, когда все живые и мертвые предстанут пред Господом. Земля и небо исчезнут от престола величия, восседающего на нем Христа, и не найдется им места. Аллилуйя! Спаси нас, Господи, помилуй, спаси и благослови, и сохрани. Слава Тебе, милосердный Создатель! Благодарим Тебя, наш Господь, за этот чудный день. Приготовь народ Твой к великому посту и великому покаянию. Аллилуйя! Боже, будь милостив ко мне грешному, создай меня, Господи, помилуй меня. Без числа я согрешил, Господи, прости меня грешного и помилуй. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Кроме Тебя нет иного Бога, столь любящего создания свое. Господи, коснись сердец этих малых детей, благослови их на всякое доброе дело. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш! Слава Тебе! Спаси нас, Господи, и помилуй по благодати Твоей великой. И утиши сердца враждующих, клевещущих. Не припомни мы это в судный день. Прости их и безумие,
ибо они не знают, что худо творят. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Хвала Тебе, милосердный Создатель! Милости Твоей полна земля! Слава Тебе, наш Христос! Хвала Тебе, милосердный Создатель! Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, Иисуса Христа, на казнь, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Аллилуйя! Чего? Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Ибо горе смеющимся ныне, вы восплачете и возрыдаете, и никто вам не поможет. Блаженны плачущие, и они утешатся. Никакие блудники, никакие развратители, никакие лжецы, сквернословы в Царствие Божие не войдут, но будут брошены в озеро огненное Христом и будут мучиться во веки веков с дьяволом. Аллилуйя! Это Твоя победа, Господи! Слава Тебе! Коснись их сердец, просвети их очи и удали эту надменность из них. Только Ты, Господи, знаешь, как это сделать и найти новые души. Господи, благодарю Тебя и за этот день, за эту святую возможность свидетельствовать о Тебе, донести благую весть домой для многих людей. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш! Слава Тебе! Хвала Тебе! Честь и поклонение! Слава и благодарение! Во веки веков! Аминь! Благодарим Тебя, наш Господь, и славословим Тебя! Велика милость Твоя! Слава Тебе, Боже наш! Слава Тебе! Аллилуйя! Спаси нас, Господи, и помилуй. Спаси и сохрани. Господи, пошли благовестников Твоих, да возвестят о любви Твоей этому миру и укрепи их. Даруй им помазание Твое и рождение свыше, и водительство Духом Божиим. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш! Слава Тебе! Прости нас, Господи, помилуй! Прости и благослови! Мы благодарим Тебя за все, что Ты допускаешь, за скорби, печали и радости, за здоровье и за болезни, за все Тебе слава! Ты Бог, любящий творение свое! Аллилуйя! Господи, Боже наш, слава Тебе! Прибуди с нами, милосердный! Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Хвала Тебе, наш Господь! Слава Тебе! Счастье и поклонение! Слава и благодарение во веки веков за все Твои милости и щедроты! Аллилуйя! Прости нас, Господи, и помилуй. Прости и благослови. Слава Тебе, Отец, Сын и Святой Дух. Аминь. Помилуй, Господи, этот род не знающих Тебя. Ибо раздастся архангельский зов трубный, и мертвые воскреснут. И никто никого не сможет предупредить. И наступит день вечности и страшный суд. И грешники жестокосердные, блудники, развратители, пьяницы, воры будут брошены в озеро огненное, где червь не умирает и огонь не угасает. И ты даешь спасение даром, умерший за грехи людей, и зовешь к покаянию. Ты взываешь через Петра: «Покайтесь! И да каждый крестится во имя Иисуса Христа для прощения грехов, и получите дар Святого Духа».
Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Коси сердца правителей, умягчи их сердца и умудри их, дай им страх Твой святой, дабы мудро управляли народом сим, ибо строгое взыскание будет с начальствующих на суде Божием, избави их от покушения на них. Благослови Владимира, Дмитрия, Дональда, Рамзана, Петра, Александра, Эрдогена, Амана. И даруй мир Израилю, России, Украине, Сирии, где война идет. И научи нас ценить это мирное время, ибо Слово Твое провещает, что сгорит вся земля и все на ней. И перед Твоим пришествием пожар ненависти охватит все человечество, и погибнет третья часть из живущих на земле. Это слово Твое, слово пророческое, и оно непременно сбудется. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Приготовь нас к исходу из этой жизни. Мы ждем Тебя, и дух и невеста говорят: «Приди, ей гряди, Господи Иисусе!» Боже, будь милостив ко мне грешному, создав имя Господи, помилуй меня. Без числа я согрешил, Господи, прости меня грешного и помилуй. Боже мой, Боже мой, для чего Ты оставил меня? Далеки от спасения моего, слова вопля моего. Боже мой, я вопию днем, и Ты не внемлешь мне ночью, и нет мне успокоения. Но Ты святой, живешь среди славословия Израиля. На Тебя уповали отцы наши, уповали, и Ты избавлял их. К Тебе взывали, они были спасаемы. На Тебя уповали и не оставались в стыде. Я же черь, а не человек, поношение у людей и презрение в народе. Все видящие меня ругаются надо мною, говорят устами, кивая головою. Он уповал на Господа, пусть избавит ее, пусть спасет, если он угоден ему. Но Ты извел меня из чрева, вложил в меня упование у грудей матери моей. На Тебя оставлен я от утробы, от чрева матери моей. Ты Бог мой, не удаляйся от меня, ибо скорбь близка, помощника нет». Множество тельцов обступили меня, тучи невосанские окружили меня, раскрыли на меня пасть свою, как лев, алчущий, добычий и рыкающий. Я пролился, как вода, все кости мои рассыпались, сердце мое сделалось, как воск, растаяло посреди внутренности моей, сила моя иссохла, как черепок, язык мой припнул к гортани моей, и Ты свел меня к персти смертной. Ибо псы окружили меня, скопища злых обступило меня, пронзили руки мои и ноги мои. Можно было бы перечесть те кости мои, а они смотрят и делают из меня зрелище. Делят ризы мои между собою, и об одежде моей бросают жеребий. Но Ты, Господи, не удаляйся от меня, сила моя, поспеши на помощь мне. Избави от меча душу мою и от псов одинокую мою. Спаси меня от пасти льва и от рогов единорогов, услышав, избавь меня. Буду возвещать имя Твое братьям моим, посреди собрания восхвалять Тебя. Боящиеся Господа, восхвалите Его. Все семя Иакова, прославь его, да благоговеет перед ним все семя Израиля. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Ибо он не презрел и не пренебрег скорби страждущего, не скрыл от него лица своего, но услышал его, когда сей воззвал к нему. А Тебе хвала моя в собрании великом, воздам обеты мои перед боящимся его. Да едят бедные и насыщаются, да восхвалят Господа, ищущие Его, да живут сердца ваши вовеки. Вспомнят и обратятся к Господу все концы земли, и поклонятся перед Тобою все племена язычников, ибо Господне есть царство, и Он владыка над народами. Будут есть и поклоняться все тучные земли, преклонятся перед Ним все нисходящие в персть, и не могущие сохранить жизни своей.
потомством будет служить Ему, и будет называться Господним вовек. Придут и будут возвещать правду Его людям, которые родятся, что сотворил Господь. Аллилуйя! Господи Боже наш, слава Тебе! Благодарим Тебя, Господи, за Твое великое долготерпение к роду сему. Хвала Тебе, наш Господь! Ты есть свет, жизнь и путь. Идущим этим путем никогда не заблудится. Боже мой, слава Тебе! Для чего Ты оставил меня, воззри на угрозы лживого скопища и разруши их замыслы, и сам восторжествуй правдою Твоею. Мы прощаем все и врагам, не погуби их, останови их безумие, и в судный день да принесут они Тебе ныне покаяние, чтобы там не погибнуть. Аллилуйя! Хвала Тебе, наш Господь! Слава Тебе, милосердный! Пошли истинных проповедников, несущих Слово Твое, и возвысь Церковь Твою, невесту, православную Церковь. Избави ее от всякого корыстолюбия и симонии. Боже наш, слава Тебе! Аллилуйя! Ибо близко пришествие Твое, и день тот поспешает. И самый сильный побежит раздетым от гнева Твоего. Ты прикасаешься, Господи, к горам, и горы дымятся. Аллилуйя!